Александр Николаевич, скажите, пожалуйста, что бывает на выборчей дельнице, вы говорите, кто ему... Ну, пожалуйста. 555-я дельница, на агрегатной 9, ну, наблюдается беспредел, честно говоря. То есть мой зам, молодая девочка, которая взяла полностью власть в свои руки, финансирует членов комиссии. Те уже распределили, кто чем будет заниматься, кто как будет контролировать. Все уже потешаются о том, что после выборов они получат хорошее вознаграждение в случае удачных выборов. А в случае неудачных будет просто, по всей видимости, срыв и аннулирование результата голосования. Любые попытки мои так вмешаться в эти все вещи значит, привели к тому, что активная группа, которая финансируется, так сказать, моим залом, собрала собрание и высказала мне... Вот он недоверие. В чем он заключался? В том, что я не должен никуда совать свой, свой нос, и они все сделают все сами. Когда я сказал, что я тогда в этом участвовать не буду, в бардаке, и уйду, так сказать, по собственному желанию, сказал, нет, вы остаетесь членом, председателем комиссии, и будете за все отвечать. Значит, я сейчас стою возле дилеммы. Что мне делать? Либо уйти, либо прекратить этот беспредел. Как его прекратить, я даже не знаю. А что вам бы запропонували? И кто это был там? Это заступник ваш? Чи... На заступник вместе со мной, когда мы ехали по делам комиссии, сели в машину, подошла Зубкова такая, член комиссии, которая в близких отношениях с моим замом, положила нам по 500 гривен в машину и сказала, вот вам предоплата, остальное получите потом. Ну что я резко возразил, что я не понимаю, за что это предоплата и что, с чем заключаются мои функции. А зам сказала, что я должен молчать и все смотреть спокойно на это все дело. После окончания мне со мной будет сделан полный расчет. Я вернул эти деньги Зубковой. Она сказала, что она их взять не может, потому что она за них уже отчиталась. А ви не чули, що саме вони там збираються робити, який саме розподіл йдеться, про саме про які речі йдеться, що вони все контролюють, як ви кажете? Да, значит, схема дуже проста. Значить, секретарю моєму було саме. в момент моєї е, Бросить определеннее количество бюлетенів після окончания положено кандидатам. После чего будут Если результаты окажутся не в пользу того кандидата, которого они представляют, значит, просто будут фальсифицированы выборы и будут они считаться недействительными. То есть будет срыв выборного процесса. Значит, по-любому за это будет отвечать голова. Я за это, за такие вещи, естественно, отвечать не хочу. Поэтому я сейчас должен принять решение, либо я останусь головой, но поменяется вот тот контингент, который, так сказать, все это дело заварило. Либо я уйду, и все будет выходить по такому же плану, как они хотят.